Почему мне никто не сказал, что в горячей воде у чая другой вкус? Ты пихал его в холодную воду? Ну да, я лет так 5 думал, что горячая вода нужна лишь, чтобы ускорить процесс чаефикации. Не знал, что на то есть реальная причина. Тебе что, впадло погреть 3 минуты воду в микроволновке? Какого хрена ты кипятишь воду в микроволновке? У меня что, времени дофига до плите ее кипятить? Там нужно полминуты! У тебя что, плита, блядь, работает от солнца? Сколько она у тебя на плите кипятится? 7 минут! Просто ставишь кружку на плиту, ставишь средний огонь, и все, даже быстрее, чем на сковороде. Ты ставишь на плиту всю кружку? На средний огонь? Да у тебя плита зачем? В курсе, что есть, блядь,